эфире. Ну ты храпи потише, мне ничего не слышно. Я тебе буду нос тогда затыкать, как Димке, когда он ночью храпит и будет меня. В смысле затыкать? В смысле, как с храпунами борются? Берут им так нос, зажимают. То есть ты мне зажимаешь нос? А что я должна лежать и мучиться под твои трели? То есть мне тоже можете нос зажимать? Зачем? Ну, когда ты храпишь. Что ты выдумываешь-то? Девочки не храпят. Ты давай с больной-то головы на здоровую не переваливай. Придумал, храпят.